Просто опыта мало. Будешь много тряпок рвать на улице. Короче, у меня предложение, знаешь что? что? Ставим ее поближе. Да ты и сам тряп. Смотри-ка. Тряпку на кирпич. И ты понял, что делать, да? Бросил машину. Стреляет, поджигать ее зажигалкой. А мы просто стреляли по стаканчикам. Спецэффекты загорелось, охуенно вообще, шикарно. У тебя блестка на лбу. Поближе кирпич возьми. Нихуя я индус. Откуда вообще блески? У кого из вас вообще есть блески, господи? Никит, ну подойди и покажи ему. Не, ну все равно как бы с этими кучами надо что-то делать. Жесть не делать. И это Биг Мак. Тряпку хоть полей. Ты за... Достаточно одной искры. Ничего, Николай. Пойдешь тряпку-то? Нет. Саня. А вдруг неинтересно? Лучше бери ниже, чем выше. Просто если ты попадешь в коробку, то будет... Получилось? Зачем спросите вы? Во славу сатане. Иди в огонь! На свет! Че коробка загорится? Он хочет толкнуть. Сейчас машина загорится. Он хочет, чтобы дальше огонь просто не пошел. Сразу в духе российских видео. Наркоман Я так туши! ощущаю, там труп внутри. А там реально сжигается. Есть обычные диаболки. Никит, ты когда где один бываешь? Чего? Что? Я никогда один не бываю, у меня с собой пистолет есть, даже не думай. Как ты узнал? И в попе пробка, тоже не думай. Как один выхожу, сразу так закупориваюсь. Тут Боб подходит. Здравствуйте. Никит, нам тоже надо учить. Да. Потому что этим явно не Ну, понятное дело, блин, господи. Что тут шить будет? Это будем тушить. А если был бы ветер? А он как есть. Не, ну это не сильно, а он бы разметал бы все это, и тут бы что-нибудь загорелось. Ты только это и ждешь. Не. Наш телефон приготовил. Я заснял. Я пропустил монолог бабушки, к сожалению. Тазик с водой спешит на помощь. Промах. Сейчас они будут пивы макать. Критический промах тебя облило. Добро пожаловать в ДНТ. Куча выбросила 20 на защиту. Сливай себя. Все. Дальше он будет работать Мочи вилы. Воду макай-ка. Делай час воды. Бафни водой вилы, намочи их. Я никогда не думал. Пособие по тушению костров вилами. Я никогда не думал, что тушение Его, блядь, костра может настолько доставлять. Я он правильно понимаю. Ты мимо льешь, вот там, блядь. А ты не пробовал в костер лить воду? Она не тухнет. Он рехнулся. Страйковый огонь. Другое ведро есть или что-нибудь? Остальные вместо того, чтобы помогать... Бессмертный. Мне нужно поговорить, Якова. Просто на рейс-боссов не ходил. Ты должен сначала поговорить с ним, взять квест, а потом, короче, уже это.
шучу. Все, приехали. А, ну ладно. Чё потом? Вы не увидите концовку. Не Меня знаю. скажи, что ну, видео. Вот. А я отвезут, они не спросят ничего? Могут спросить, кстати. Лиз, я не против, Что? конечно. Немножко. Прости. Нет, я не против. Ты можешь встать обратно. Пока. Давайте Пока. Че приходили? А как они выйдут-то? Через забор прыгать. Там Под закрыт. забором. Проползут под забором. Знаешь, как, короче, мы закрывали? Да, ты видел уже, да? Бывает, я так и стою, типа... Ты что-то делаешь? Ты не то тушишь. Сейчас мы все Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боб, откроем. Закончил. Максим, Перриф. открой.